Надеюсь, вы сбережете племя. Я на вас надеюсь. Хотя бы ради меня. Черт! Я причиняю вред только тем, кого считаю слабыми. Остановись! Коты созданы, чтобы сражаться. Я постараюсь. Загнали в угол. И уже радуетесь? Не сметь нападать на мое племя! Не сметь! Неужто ты решил, что одолеешь меня, вольного кота, что ходит там, где пожелает, охотится там, где захочет? Не переоценивай себя. Я защищу брата. Беги. Тебе же нужно на поле боя. Я здесь как-нибудь сама справлюсь. Убили мою сестру! И вам не стыдно? Знаете, я злопамятна. Я причинила вам столько боли, сколько вы не испытывали никогда. Ветер всегда поможет путнику, особенно в далеких краях. Неужто я проиграла? Я же сильнейшая. Всех котов племени ветра. Да, хоть я и целитель. И я была воином. Неужто это конец? Дымка, убегай! Убегай! Не оставайся здесь. Тебе не место на поле битвы. Даже если ты показала себя хорошо, это не значит, что ты должна сражаться до сих пор. Я сам справлюсь. Убегай. Убегай с остальными. Я справлюсь. Я смогу. Я защищу грозовое племя.